Всем доброго дня. Хочу поделиться. В общем, машина куплена в конце 2020 года, в декабре. Практически 2021 года выпуска. Пробег 5000 километров. Замучил скрип с правой стороны. Думал, стойки стабилизатора, говорят, еще что-то. В общем, все на самом деле проще. Вот залазим сюда и трогаем стакан. Вот он, скрип-то. Вот. Скрипят вот эти отбойники. То есть, я так понимаю, кто чем их смазывает. Все. Всем спасибо. Может быть, кому-то это поможет, кто будет искать долго этот скрип.